Нет? Нет, секунду. Я вас прошу сейчас, сейчас спрашиваю, о чем это вы не против того, чтобы мы Нет, Правильно? И мы за это и мы за это 100%. 100%. Пожалуйста, почему мы беремся сейчас обсуждать, мы сейчас находимся в Днепропетровске, на нашей родине, в нашей любимой Украине. Мы сейчас, не видя ничего, что происходит, вешаем ярлыки. Сейчас люди, которые живут в Крыму, и там много таких людей, тоже у них разногласия, я знаю точно, что одни там за Россию, я тоже за то, что Крым остался нашим, сто процентов. Но, но, я не могу сейчас стоять, стоять здесь, стоять. Это всю Украину, тем более, что сейчас в Крыму, там люди сейчас завантали И там я сейчас обожаю. Я не могу даже даже сказать, что Киеве сейчас Потому что я этого не знаю. Как вы можете это После что? У вас родственников сколько там? Трое? Почему вы Сколько у вас родственников? Мы сейчас с вами вместе находимся здесь, и у нас с вами расходятся

<связать> вот, вот смотрите, посмотрите, я вам отвечу. Вот я вам отвечу. Смотрите, я не сторонник того, что любая армия любой другой страны приходила к нам и указывала, как нам жить. Но я могу сказать тоже, что я не сторонник того, чтобы любой гражданин. В области нашей Украины, нашей родной Украины, приезжал ко мне и указывал, что жить, я жить не Я житель города Днепропетровск. Я приехал к вам на митинг посмотреть, может быть, найти единомышленника, может быть, подискуссироваться с каким-то нормальным человеком. А вы мне подождите, подождите. Но я... Э... Не слушая телевизор, что мне говорят, я э, для того, чтобы какое-то мировоззрение свое создать, я э, смотрю а, наше родное украинское телевизор. А какой вы канал? Я скажите, пожалуйста, российский а а канал.